Привет всем, изучающим русский язык. Это наш подкаст номер 23. C'est notre podcast numéro 23 для тех, кто изучает русский язык. Pour ceux qui apprennent la langue russe. Pour les débutants. И наша тема, notre sujet, наша тема сегодня это покупки. Покупки. Les achats. Покупки. Et j'ai divisé ce podcast en 3 parties. Et la première, c'est где купить. Первое – это где купить. Où acheter. Donc, ce que vous voulez acheter. Где купить. Где продаются сувениры. Повторяйте за мной. Répétez après moi. Где продаются сувениры. Где продаются сувениры. Где продаются сувениры? Littéralement, où se vendent les souvenirs. Mais donc, où acheter les souvenirs. Alors, vous pouvez demander de deux façons. Где купить сувениры? Où acheter? Где продаются сувениры. Извините, где продаются матрешки? Извините, где продаются матрешки? Pardon. Où est-ce que je peux acheter des matrushkas? Ou littéralement, où se vendent les матрешка? Извините, где продаются матрешки? Второй вопрос. Где продаются чебурашки? Где продаются чебурашки? Juste comme exemple. Чебурашки. J'espère que vous connaissez tous. Qu'est-ce que cela veut dire? Чебурашка. C'est notre symbole. Матрешки. Voilà, et juste pour exemple, ici il y a les t-shirts, donc футболки. On dit футболки, de mot football. Где продаются футболки? Une autre façon de demander. Я ищу русские сувениры. Я ищу русские сувениры. Где они продаются? Где они продаются? Encore une fois, phrase. Я ищу русские сувениры. Где они продаются? Я ищу, c'est je cherche. Я ищу. Cherche les souvenirs russes. Я ищу русские сувениры. Где они продаются? Они продаются. Ils se vendent. Где они продаются? Другой пример. Un autre exemple. Я ищу самовар. Где он продается? Я ищу самовар. Где он продается? Si vous ne connaissez pas ces souvenirs, ces symboles de Russie dont je parle, comme самовар, матрешка, etc., je vous conseille de voir notre tout premier podcast qui est consacré aux symboles de Russie. Mais donc, самовар, c'est
Еще вопросы. Где продаются сувениры? Извините, где продаются сувениры? La réponse – в сувенирной лавке. В сувенирной лавке. В магазине. В магазине. На рынке. На рынке. Alors, сувенирная лавка. Ici, сувенирная лавка. C'est quelque chose comme boutique de souvenirs. Сувенирная лавка. Лавка, littéralement, c'est un banque, soit boutique, лавка. Donc à l'époque, c'était marché. Магазин, magasin. Рынок, marché. Et n'oubliez pas, в сувенирной лавке, on prononce i. В магазине, on prononce i. На рынке. Et quand vous me demandez à chaque podcast, il y a les commentaires pourquoi on prononce O comme A ou Y comme I. Donc, regardez la vidéo qui s'appelle Apprendre à lire les voyelles. Donc, il y a les règles strictes à ce propos. Quand Y devient I, O devient A et pourquoi. Где продаются книги? Где продаются книги? Les livres. Книга. Le livre. Книга. Книги, c'est donc pluriel. Les livres. Книги. Книги. Извините, где продаются книги? Pardon, où acheter les livres? Где продаются книги? Я ищу книги на русском. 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 Je cherche les livres en russe.